квалификация навыков, квалификация на основе компетенций and system and thematic evaluations. и также системные тематические оценки. Here is a list where I'll tell you a little bit more about this. In Finland we have, if you use numbers, we have numbers from 4 to 10. Здесь я вам расскажу более подробно об оценке. Мы в Финляндии используем шкалу, различные используем показатели от 4 до 10. 4 means failure. 4 это фиаско, неудовлетворительно. Well, it means that you haven't accomplished your course, you have to do it again. Это означает, что вы не прошли курс и нужно его повторить. And 10 means excellent. А 10 означает преуспели. And let's say 8 is a very good. If you get 8 all the time, it's very good already. У нас считается, что 8 очень хорошая оценка. То есть, если постоянно получаешь восьмерки, это хороший показатель. But numbers are, they're just one thing. Usually, we give report cards maximum twice a year. Christmas time, springtime. Но эти оценки это только один компонент. Обычно мы проводим такую отчетность составляем дважды в году, во время Рождества и весной. In middle school and secondary high, the school year can be divided into periods, and after every period, you get a report card. И в средней школе, и в старших классах средней школы обучение может быть разделено на периоды, и по окончании каждого периода составляется вот такой отчет. Much more important than these numbers. A number doesn't say actually very much. It's if you get a 7, what do I do? I don't know. 7. Но эта оценка значит не так уж и много. Ну, допустим, 7 получил. Ну, что теперь делать? Ну, 7 и 7. It's much more important to give verbal feedback. Гораздо важнее получить вербальную обратную связь. Especially in the low grades, from grades 1 to grade 4. Особенно в начальных классах, с 1 по 4. Once a year, usually at about Christmas time or after Christmas, the parents are invited to school for a half-an-hour session. Обычно перед Рождеством или вскоре после родители приглашают в школу где-то на получасовое собрание. They meet the class teacher together with the student and the parents. Встречаются все вместе классный руководитель, учащиеся и родители. And there the teacher can then explain through discussion how the student's doing at school. И в процессе дискуссии, разговора учитель может объяснить, насколько ученик успевает в школе. And usually the idea is to go through positivity, telling what good things are going well in school, what are the strong things of the students. И, как правило, это все проводится в таком позитивном, положительном ключе, то есть упор делается на то, в чем преуспел ученик, какие у него сильные стороны. And then, of course, telling where the student needs to practice a little bit more or where he needs to get better. И, конечно, потом указывается, в чем ученику необходимо больше практиковаться и где нужно добиться улучшений. They can discuss in what ways the family can support the child. Могут обсуждать, каким образом семья может оказать поддержку учащемуся. It could be, for example, less screen time. Ну, может быть, меньше смотреть телевизор. More outdoor activity. Больше находиться на свежем воздухе. Going to sleep earlier. Пораньше ложиться спать. A good breakfast in the morning before going to school. Плотно позавтракать, прежде чем отправиться в школу. Many things, non-academic things can be that support the child to get through the school day. Многие вещи, помимо учебных предметов, могут оказать поддержку ученику, чтобы пройти обучение в течение дня.